Я Азиза Вашивкия, родилась в деревне Албат Куйбышевского района. В общем, нас, когда мы были все дома, заняли немцы. Бой шел в Севастополе. А офицеры жили у нас. 2 комнаты заняли задние, а мы остались в одной комнате. Сестры были 3, 2 родителей. В общем, мы очень, как будто с нами издеваются. С утра до вечера солдаты приходят. Я Воля, обер-лейтенант. Раз на ногу сапогом, 1 стук. До вечера, наверное, 100 стуков. Очень мы мучились при немцев. Когда уже русские пришли, мы обрадовались, что свои пришли уже, думаем, уже как-то свободно сможем ходить, никуда не ходишь, все время дома. Оказывается, они пришли, мы же не знали, они даже говорили, на вас будет высылать, говорят, вы ходите за солдата замуж. Ну, мы думали, есть такие семьи, наверное, немцам имели как-то ближе были, таких семей может брать. А нет, оказывается, они пришли нас выселять. А дома раненый генерал-майор Харамурза. Опять 2 комнаты заняли, мы опять на одной комнате. В общем, они долго не были у нас, но, наверное, месяц не было. Уже утром рано пришли, наверное, 4 часа, еще темно было. Вам даем 15 минут, за 15 минут вы должны выйти из дома. Берите с собой что-нибудь по дороге покушать. Ну, что мы возьмем? Отец был в Симферополе. Поехал бедный продавать свои продукты, чтобы привезти. Нам что нужно в Симферополе? А молодых, таких молодых парней, всех сперва отправили кого на шахту, кого, в общем, на бронировку, где работали бронировать, оставили в Симферополе, в общем, все в Симферополе. Ну, что ж делать, раз заставили, а генерал-денщица, Аня была, ее звали. Аня нам вынесла 1 портфельчик, говорит, младшая сестра еще была маленькая, в школу понадобится. Вы понимаете, у нас все богатство в комнате, они нам 1 портфельчик дают. Ну что ж, раз такое дело, и портфельчик мы взяли, вышли из дома. Корова мычит, собака лает. То, что есть, у нас там были овцы, все остались в колхозе, потому что овцы были в колхозном стаде. Работали наши бедные отцы и матери в колхозе с утра до 6 вечера. Вот и заработали. Когда нас уже вынесли, мы жили, платформа была, там разбирали яблоки или фрукты. В этой платформе утром мы вышли, вот так вот поздно вечером, допоздна вечера. Приходят, чемоданы взять нельзя, чемоданы все выбросили, а то, что взяли с собой что-нибудь переодеться, мешки. Была швейная машина, нельзя взять. Швейную машину почему взяли? Потому что мать умела шить.
Взяли эту швейную машину. Давай домой. В нашем дворе был бабушкин дом. Там жила тетя Шура. Думаем, дадим ей машину, чтобы она пользовалась, чего его бросать. Пришли домой, пока мы пришли, там уже жарят мясо. Нашу телку зарезали и гуляют. Так мы плакали, плакали, нас не пустили во двор. Уже нельзя. Взяли эту машину, взяли 2 подушки, завернули тоже в мешок. С этой машиной все время пользовалась мама. Что надо было своим детям, она шила нам. В общем, мы, станция Сюрен, может, знаете, нас собрали в станции Сюрен. Не в Симферополе, не в Бахчисарае, в своей станции нас погрузили. Все плачут, все орут. Такие вагоны были, воняет, темно, грязно. Ну что ж делать, раз заставили, залезли все в эти вагоны. Мы ехали до Симферополя. В Симферополе встретили мужа брата. Поезд ждут, поезд доходит, который, может, наши увидит, может, туда залезем. С одним тоже знакомым парнем. Ну, мы их взяли на свой вагон, чтобы поддержка нам была. В общем, едем, темне, ничего нам, ни пайки, ничего не давали. То, что было у нас сухие, там, может, взяли пряники, может, взяли там. А если где останавливаемся долго, там мы успевали, не успевали, варили кашу. А в вагонах уже вши появились у нас. Все чешутся. Говорить стыдно. В общем, выйти нам на улице только в больших остановках, где долго стоят, там мы варили что-нибудь кушать. Дальше ехали. А я каждый вот этих больших остановках ищу мужа. Он работал оружейником в Севастопольском заводе, оружейном заводе во время войны. Мы поженились с ними, и его взяли сначала. Мы, в общем, каждая остановка на 8 сутки я нашла его. А как брать свой вагон? Он весь в шивах, мать, больной брат с ними. А второй же брат у нас, мы, в общем, поменяли их, никому ни слова. Поменяли, в общем, мы начали ехать уже с мужем, хоть мужчин же нет у нас. От Симферополя увезли в другое место, нас увезли в другое место. 20 дней мучились в этих вагонах, уже весь в щих, в гнидах. Говорить стыдно. Ну, я молодая, крепкая была тогда, полная была. В общем, вытерпели. Приехали там строиться гидроэлектрическая станция. А нас бросили в бараки, такое высокое место, около, не в самом Ташкенте. Ташкент переехали, нас увезли туда. Когда мы уже видели эти бараки, земляные, все сделали кусочки, как кровати, вот там и мы устроились. А как освободиться, где мыться, где купаться, негде.
Давай, думаю, подстриг вот волосы, может быть, легче будет. Волосы подстригла, а они открылись еще. Видно было все. Так стыдно было ходить. Просто уже не знали, что делать. Я не ходила на эту стройку, так как у меня были документы, я работала в райкоме за отделом учета. Они взяли меня в контору. Я там принимала, кто на работу, кто снимала с работы. В общем, работала я на хорошем месте. А была подруга моя, она в библиотеке работала. Там мы вдвоем 7 километров каждый день из бараков шагали на работу. Ну, успевали. Однажды думаем, давай через Баштан пройдем, ближе будет. Ой, мы попали, молодые люди, зачем мы через Баштан идем? Уже боимся, чтоб ударили. Ну, мы узбекский язык не знаем. Как-нибудь им объяснили, говорили, но отпустили нас. В общем, было очень тяжело. Каждый день начали уже умереть наши люди. Умер бабушка, умер дедушка уже. Каждый день 10-15 трупов. Приходилось даже нам похоронить идти некому, потому что уже все здоровые люди на работе, а остальные все как-то еле-еле ходят. В общем, жили мы там, жили, думаем, где искать отца. Мы уже собираемся убежать отсюда, потому что мужу работать негде, сил нет. Ему было 86 килограмм, он уже за 2 месяца, наверное, стал худой, одни кости. Он не работал. Когда на работу приходит собирать людей с плетью, бедный увидит с этого барака их, когда они придут, на ту открытую дверь идет туда, бежит. Вот мы уже собирались совсем убежать оттуда. Убежать, искать отца. Ну, мы с этого строительства убежали с ним, а мать же осталась с детьми, а отца ищем. Как раз поехали в Шарихан. В Шарихане нашли отца. А отец был мужина сестра. Мужина сестра попала в Шарихан, а мы попали в этот Ташкентский ГЭС. Нашли отца, мы приехали, отцу дали какой-то подделанный пропуск. Пропуском нас отпустили. Он уехал, бедный. Ну, все равно он нашел их. Они уже остались с отцом. Мы остались у сестры Ивоны. Ну, сколько мы там жили. Был брат на войне. Когда они вернулись в Крым, его брат. Когда они вернулись в Крым, не пустили их. Ваши туда уехали, туда и езжайте. Но он нас нашел, но как нашел, это я не знаю. Может, он объяснил нам. А мой брат был на войне. Совсем молодой еще был он, 21 год, а я 23 года рождения. Ну, этот брат, этот как-то нашел своих, они поехали в Костромскую область. Он говорит, давайте
И поедем туда, потому что климат нам не подходит уже. Еле-еле ходит муж, работать не может. В общем, сколько мы жили там, не знаю, в Узбекистане. Вот и мы с ним поехали в Кострому, Костромскую область, станция Мантрово. В этой Мантрове он работает слесарем-токарем. Он же был оружейником, ремонтировал машину. Слава Богу, работу нашли, дали комнатку. В общем, мы в Костроме не так мучились, как мучились в этой дорогами. Сколько у нас? Один сундук был, вот этот сундук таскали везде, куда мы ездили. Все вещи там. В общем, мы в Костроме жили сколько, тоже не скажу вам. Я там родила двоих девочек. Двое костромские, третью родила, умер, мальчик был. В Костроме жили мы уже. Даем вызов, чтобы родители пустили сюда, в Кострому. Их не пускают, сами можете ехать туда к родителям. Ну, что ж делать? Поехали опять в Ташкент. Ну, Кострома мы, в общем, троих я родила, один мальчик умер, двое остались. Когда я этот вызов получила поехать, не поехать, ну, пришлось поехать. Там тоже тяжело было. Мы картошкой посадили, когда картошку сажаешь, если сухая погода, удачно, можно на всю зиму, можно картошкой кормиться. А были такие зимы, жить было очень тяжело. А нам дали там, рядом была станция, в этой станции был мастерской. Он устроился там на работу. Дали комнаты прохожие на 2 семьи. Семья чужая, мы другие, а так мы знакомые с одной деревни. Если мы варим вечером еще 100 грамм хлеба, мы его едим, ну, еще хотим есть. До того истощались, просто не можем себе уже остановить. А утром тоже надо кушать. Нет, я не буду кушать. Нет, я буду кушать, муж говорит. Я не наелся. Вот так мы жили в этой прохожей семье. Мы, если купаемся, уже чистенько хотим ходить, все равно они не купаются, нам проходят вши. Долго мы мучились вшием в этот Шарихан. Мы только хотели родину, но не получилось. И все ждем. Я уже перед смертью мало осталось, все равно думаю, хоть бы найти где-нибудь комнатку.